заказали доставку с нового ресторана. Называется Хайфа Сити. Заказ вышел на 1055 рублей. Давайте посмотрим, что можно поесть на эту сумму. Ой-ой-ой. Будешь сниматься? Привет, привет! Сегодня со мной будет Кирюша. Кирюша у нас очень голодный. А когда голодный, что делает? Ням-ням. Ням-ням. На 1000 рублей вообще что можно купить? И решили заказать доставку в новое кафе турецкой кухни. Называется Хайфа Сити. У нас чек вышел на 1055 рублей. Что в чеке у нас получается? 2 порции чечевичного супа, шаверма по-ливански, куриные крылышки, также 2 порции и сигара берек. Это рулетики с сыром, как я понял. Так, давайте начнем с супов. Суп, да, ты будешь суп? Да, я буду суп. Как они все упаковали, что очень даже радует, чтобы суп не остыл. Суп, да? Суп. Также лимон. Суп. Давай. Ну, хотя на самом деле... Суп. Давайте будем смотреть по граммовке. Самих весов у меня сейчас нету, но по чашке видно, что это 300-миллилитровая посуда. Хотя в меню оно указано как 480 грамм. Хайфа, вы чё? Здесь же нету 480 грамм. Внизу тарелки даже написано, что вместимость 360 миллилитров. То есть, как ни крути, здесь нету 480 грамм, как заявлено у вас в меню. Это уже минус. Теперь будем пробовать на вкус. Ах, суп. Суп. Пахнет вкусно. Понюхай. Вкусно? Да. Очень густой суп. Не полностью выходит. Сухарики. Кладем сухариков. И... Чё, лимончик? Будешь лимончик или без лимона? Давай. Сам выжимай. Вот, молодец. И пахнет Вкусно? вкусно. Пахнет вкусно, говорит. Нет, это... Как? Тебе нравится? Кирилл это заценил. Все, на этот твой суп кушай. А мы будем смотреть дальше. Далее идут у нас крылышки. Написано 310 грамм. Хлеб. Так, крылышки написано 310 грамм. На самом деле, мне кажется, 310 грамм навряд ли только сами крылышки. Но если только с соусом считать. По вкусу. Как на гарнир подается салат с белокочанной капусты. Вкусно будет. Он вообще никакой. И маринованный лук. Будет ага. Лук на самом деле тоже никакой. Один уксус на вкус. Нам-нам-нам. Попробуем сам соус. Один чеснок, не хватает соли. Почему я решил выбрать именно эти блюда? Потому что много отзывов, те, кто брали, они рекомендуют и хвалят именно куриные крылья попробовать и чечевичный суп. Давайте будем пробовать крылья. Давай, кусай. Как тебе? Вкусно? Ты одобряешь? Давай, папа теперь попробует. Попробуем в соусе. Запах гриля своеобразный. Чувствуется, что жарили не на древесных углях, а на что-то другом. Много запаха химического. Сами крылья прожарены не очень. Давайте будем смотреть следующее блюдо. Следующее блюдо. Оно называется сигара белек. То есть это должен быть сыр в тесте. Выглядит вот так. Похоже на жареные спрингроллы. Подается отдельно соус. Понюхай. Чесночный соус по запаху. Давай попробуем. Дай папа попробует.
Пробуй. Давай, подержу, а ты пробуй. На. Кушай. Откус. Вполне неплохая закуска. Прям хрустящая. С учетом того, что везде в фольге. И сыр приятный. Соус, кстати, как раз то, что нужно. Это блюдо вкусное. Здесь, смотрите, комплектацию приборов. Что входит? Стандартный набор. Ложка, вилка, нож. Салфетки. Кстати, салфетки много. Я заказывал приборов на одного человека. Давайте теперь святая святых. Шварма по-ливански. Вот так она выглядит. Ой, извиняюсь. Давайте уберем питу. Пита вполне большая. Соус, но я думаю, соус такой же на вид. И этот соус тоже самый. Вот так выглядит шварма. Ну, здесь та же самая капуста, которая, можно сказать, никакая. Огурцы, помидоры, перец халапеньо много. Ну и картошка по-деревенски. Картошка вкусная, сразу видно, что она не готовая. Покупалась не готовой, то есть, а делали они ее, запекали все сами. Так, теперь само мясо. Курица, не хочешь? Само мясо вкусное. Попробуем соусом. Вполне неплохая шаверма, но по вкусу ничем не удивили. Стоимость ее 385 рублей по Питеру. Я считаю, что за эти деньги ее брать не стоит, потому что очень много из других шаверм, которые по стоимости выйдут намного дешевле, в районе 290-300 рублей. Они будут намного вкуснее. Подводя итоги, крылья мне не очень понравились. Шаверма, в принципе, средненькая. Суп более-менее. И сигара Берек вкусная. То заказывать в следующий раз, ну, я бы, скорее всего, не стал бы. Потому что можно намного вкуснее покушать в других заведениях. Но с другой стороны, чек вышел на 1055 рублей. У нас вышло 2 порции крыльев, шаверма, 2 супа и закусочка. Если взять все плюсы и минусы, то здесь, скорее всего, будет плюс за счет цены. А по вкусу я бы не стал заказывать. Спасибо, что просмотрели наш ролик до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Все, пока-пока. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал.